Здравствуйте, дорогие подписчики! Это еще одна часть, как можно научиться громкому свисту без рук. На мне сейчас капа, у меня ВНЧС, это деформация сустава челюстного. Вынуждена носить капу. И вот сегодняшний комментарий положительный женщины, которая хочет научиться свистеть в 55 лет, меня вдохновил на попробовать свистеть в капе. Итак, пробуем. Все та же техника. Язык прижимаем ближе к верхним зубам и толчками сильными воздуха мы пытаемся вызвать свист. Итак, капа, зубы, верхние зубы, язык, толчок воздуха. Ребята, все возможно, если очень этого хотеть. Хорошего вам всем громкого свиста без применения рук.